ridicate unele peste altele, vedeți în imagini într-un corten închis al unui cimitir din Palermo. Italia este una dintre țările cele mai afectate de pandemie. Până în prezent s-au înregistrat peste 2 milioane de cazuri și peste 84.000 de decese. Țarul Putin, palat de lux de peste 1 miliard de euro. Dizidentul Alexei Navalny este cel care susține că a reușit să afle cu exactitate detaliile celui mai bine păzit secret de la Kremlin. Domeniul de lux al președintelui rus, situat la malul Mării Negre și care se întinde pe mai mult de 6.000 de hectare. Представляю вам самый секретный дворец в России. Дворец Путина под Геленджиком. Вот он, прямо перед вами. Это самый большой частный жилой дом в России. Его официально подтвержденная площадь по документам 17,5 тысяч квадратных метров. Это новый Версаль или новый Зимний дворец. По-настоящему царское место. Вот, например, в Ленинграде. Там собраны редкие и уникальные деревья. А для тех растений, которым некомфортно в таком климате, на открытом воздухе построена оранжерея площадью 2500 квадратных метров. Дальше очень важная церковь. Не правильно ворона, конечно, но и вообще не очень православно выглядит. Видим гигантский 80-метровый мост. Справа видим 2 вертолетные площадки. Странно, раньше их было 3. Прямоугольник со скругленными углами размером 56 на 26 метров. Да это же хоккейная коробка. Действительно, ну зачем нужен дворец, в котором нельзя играть в хоккей? Видим 200-метровое здание с вышкой и кондиционерами. В здании гаражный комплекс. Справа общежитие для персонала. Там живет персонал не самых высших категорий. Охранники и строители-мостовики. А рядом с ним мозг всего комплекса. Здание штаба. Основные управляющие работают именно в этом здании. Здесь есть все. От рисунка узоров на полу до артикулов всех предметов мебели и расстановки розеток. То есть мы с вами в буквальном смысле увидим, на каких конкретных диванах сидит Владимир Путин, на каких кроватях лежит и за какими столами ест. Посмотрите, вот здесь есть цокольный этаж, здесь огромный бассейн, спа-зона, массажный кабинет, косметологический кабинет, какая-то спа-капсула, сауны, хамамы, купели и чаши для купания. Из бассейна можно попасть на улицу, место, которое обозначено на плане как аквадискотека. Я, честно говоря, не знал, что такое существует. Вот это место на плане, а вот его фотография. Что-то типа фонтана, в котором можно сидеть и заказывать напитки. И поверьте, это еще не самый большой сюрприз. Комнаты для персонала, врачей, управляющих, поваров, гардеробные для официантов, мясорыбный цех, овощной цех, цех выпечки, цех обработки листьев. И вот это хорошо. Склад грязи. 17 квадратных метров. Очевидно, что для комфортной жизни президенту Путину нужно много грязи. Но и более традиционно. Здесь есть коктейль-холл, из которого можно попасть либо в домашний кинотеатр, либо в дегустационную комнату и винный комплекс. Замечательно. А вот на первом этаже тренажерный зал с татами. Рядом очень интересное помещение типа читальни или музыкальной гостиной. А вы думаете, зря, что ли, Путин выучился играть на фортепиано? Вот фотография явно из столовой. Здесь хорошо видно столы, стулья и серванты с вентилями. Мы без труда находим это помещение на плане. Это малый обеденный зал. Вглядываемся в указанное в плане название мебели. Тут написано «Четырео Атена». Это, как и все остальные